الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज का खुतबा भी गुज़श्ता खुतबात के तसलसल में है। Сегодняшняя пятничная проповедь, आज говорит Хузур, является продолжением предыдущих проповедей. जो मुआशरे के Сегодня हुकूक я अदा буду करने говорить о тех двух вещах, которые связаны с выполнением своих обязанностей перед обществом, मुआशरे с में избавлением общества от смут सलामती फैलाने, и раздоров, मुआशरे में с распространением мира इंसाफ и спокойствия в обществе, और अपने दिलों को установлением справедливости в обществе и с тем, чтобы сделать свои сердца подчиняющимися повелениям Всевышнего Аллаха के बारे में и выполнением своих обетов, रोशनी или другими словами, говорит Хузур, я расскажу о том, इनमें что говорит इस बारे में об этом तालीम बयान учение ислама. जिनका मैंने बयान किया अभी। आज इस्लाम पर इतराज होते हैं, В наше время, к сожалению, против ислама выдвигаются обвинения, दहशतगर्दी что в нем нет ничего, кроме жестокости, कुछ नहीं है। терроризма, смуты и раздора. Несколько дней назад один американец написал, लिखा कि इस्लाम что в исламе, में जुमे का दिन упаси Аллах, नौजुबिल्ला फसाद का दिन है пятница является днем смуты. और काफी कुछ इस्लाम के खिलाफ लिखा। И кроме этого он написал много чего другого против ислама. उस अखबार या जहाँ भी लिखा गया था उनसे Наша община в США связалась с этой газетой, और с редакцией этой газеты. इस्लाम की खूबसूरती के बारे में हमारे И один наш молодой человек написал очень красивую статью मजमून लिखा है о прекрасном учении ислама. और मजीद राब्ते करके इस्लाम की खूबसूरती И я, говорит Хузур, сказал им, чтобы они продолжали इस्लाम की जो खूबसूरत तालीम है связываться с такими людьми и рассказывать им о прекрасном учении ислама и об основной цели пятницы в исламе. उनको मैंने कहा है वहाँ Я сказал им, говорит Хузур, чтобы मज़ामीन они написали еще несколько статей на эту тему, आज чтобы люди узнали об этом. ये कहीं काम है В наше время миссия Ахмадийской мусульманской общины является то, чтобы कि आज не только защищать ислам от нападок на него врагов, इस्लाम पर किए а गए более того, заставить врагов ислама умолкнуть, बल्कि दलाइल और ब्राहीन से приведя для этого दुश्मन का убедительные аргументы и доводы. ये हमारा काम तो बहरहाल है, लेकिन खुदा ताला ने खुद Иногда бывает так, что Всевышний Аллах воздвигает из числа немусульман людей, गैर मुस्लिमों को भी любящих справедливость, जो которые इस्लाम की खूबियों को बताने लगे। начинают рассказывать о красивых чертах ислама. एक कैथोलिक ईसाई हैं, प्रोफेसर हैं, स्कॉलर Так, недавно один католический ученый, профессор и преподаватель написал статью в газете Daily Telegraph, हैं, इस्लाम в которой он похвалил ислам и мусульман. और एथिज्म के खिलाफ और यहाँ जो कौमियत Написал против атеистов и националистов и написал о том, что надо стараться придерживаться высоких нравственных और традиций и मुसलमानों के जो आला रवायात हैं, учения ислама. तालीमात हैं, इनको कायम रखने की कोशिश करनी चाहिए इनको।
आजकल В наше время मजहब больше और इस्लाम पर всего एतराज करने वाले ज्यादातर возражают против религии ислама те люди, которые совсем отказались от Бога или не верят в существование Бога вообще. जैसा कि मैंने कहा Как бы то ни было, तो आज как я हमारा уже है сказал, в настоящее время это является कि нашей обязанностью доказать потребность в религии и существование живого Всевышнего Бога. एक हकीकी मुसलमान ही Потому что такое дело может сделать только истинный мусульманин и только мусульманин Ахмади, और ज़माने के इमाम से जुड़कर будучи связанным с имамом времени, इस्लाम की हकीकी तालीम को समझने वाले понимает истинное учение और ислама यहाँ फैलाने वाले и распространяет его. और होने चाहिए Так и должно быть. और ये काम कुरान करीम की तालीम И это дело можно осуществлять только следуя учениям Священного Корана. जैसे कि मैंने कहा था Как я уже сказал, говорит Хузур, сегодня я буду говорить о тех двух повелениях, कुछ कहूँगा которые содержатся в списке повелений Священного Корана, सूरह अनाम की आयत 152 и 153 аятах суры Аль-Анам, इनमें गुज़श्ता चंद о которых я рассказывал в последних нескольких इनमें проповедях. से आज बयान होने वाली बातों में पहली बात Первое повеление, о котором я буду рассказывать, сегодня связано अल्लाह फरमाता है с установлением справедливости. कुल तुम फादिलु वलो काना ज़ा कुर्बा और जब तुम कोई Всевышний Аллах изрекает, и когда вы говорите, то будьте справедливы, хотя бы и был он ваш близкий родственник. कितना ही करीबी हो जिसके मुतालिक बात की जा रही है अदल की मुख्तलिफ सूरतें हैं Справедливость имеет разные виды, और इस बारे में и об этом дается подробное разъяснение मुख्तलिफ जगहों पर в различных местах Священного Корана. इस गवाही को О свидетельствовании против близких Всевышний Аллах разъяснил в другом месте, ताला ने दूसरी где जगह говорится बयान फरमाया है о справедливом свидетельствовании करीबी नहीं не только против своих близких, но गवाही даже देने वाले против को себя. फरमाया है और वालदैन को भी Всевышний Аллах изрекает в 136-м аяте суры Ан-Ниса. निसा की आयत है 136 अल्लाह ताला फरमाता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू क़वामीना बिल क़िस्त शुहदा लिल्लाहि वलौ अला अनफुसिकुम अविल वालिदैन वल अक़रबीन इन यकुन गनियन औ फ़कीरन फल्लाहु औला बिहिमा फला तत्तबिउल हवा अन तादिलू व इन तलवू औ तोरिज़ू फ़इन्नल्लाह काना बिमा तामलूना ख़बीरा ए वो लोगो О вы те, которые уверовали, будьте стойки в справедливости, будучи свидетелями ради कायम करने वाले बन जाओ Аллаха, хотя бы и против самих себя или родителей, या वालदैन и близких, будь то богатый или бедный. खा कोई अमीर हो या गरीब Аллах наиболее близкий к ним обоим. बस Не следуйте же страстям своим, чтобы не поступать несправедливо, दिल से गुरेज करो а если вы исказите истину или уклонитесь от अगर нее, तुमने गोलमोल बात то की воистину तो ही कर गए Аллах о том, что вы делаете, अल्लाह сведущий. हो उससे बहुत बाखबर Сура Ан-Ниса, аят 136. यहाँ गवाहियों के बारे में Здесь рассказано об одном основном правиле, заключающемся в том, что ваши свидетельства должны быть исключительно ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха, और अल्लाह ताला के и они должны соответствовать повелениям Всевышнего Аллаха. हज़रत मसीह मौऊद В этой связи Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, в одном из своих писаний изрекает: कि हक और इंसाफ पर कायम हो जाओ «Стойко придерживайтесь правды и справедливости, и должно быть так, чтобы каждое ваше свидетельство было ради Бога». दुनिया में अदल और Следовательно, इंसाफ единственным способом установления справедливости в мире कि अल्लाह ताला की является установление справедливости с целью обретения благоволения Всевышнего Бога. कभी वो Кроме этого, невозможно установить тот высокий стандарт справедливости, जो दुनिया से который устранит несправедливость в мире и стремление только к личным эгоистичным интересам. हज़रत मसीह मौऊद В другом месте Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, изрекает: कि तमाम क़वा का बादशाह इंसाफ है
अगर ये Справедливость является वो правителем इंसान में всех मौजूद сил. है, Если эта сила отсутствует в человеке, тогда ему придется лишиться всех сил. बस Так что если человек обладает таким качеством, как справедливость, उसकी खूबियों को то оно делает все его другие черты сияющими с большей इस आयत силой. में जो तफसील बयान हुई है, अगर इस पर अमल हो, Если бы человек в точности इंसाफ कायम करने के लिए следовал тому, इंसान о чем рассказано в этом गवाही аяте, देने से भी गुरेज न करे, अपने वालिदैन के то खिलाफ есть с целью установления справедливости человек не отказывался गरीबों के бы खिलाफ भी свидетельствовать против себя, तो एक हसीन मुआशरा не избегал свидетельствовать против своих родителей इसकी मिसाल नहीं मिल सकती। и близких родственников, то в результате этого создалось бы такое прекрасное общество, пример которому найти невозможно. ऐसी सूरत में Свидетельство требуется тогда, когда возникают разногласия между двумя बयान сторонами, देने के लिए कहा जाता है, или когда обеим сторонам говорится, чтобы они дали свои показания ताकि или представили своих свидетелей, और फैसला чтобы करना, дело стало ясным करने और и अदल было इंसाफ легко принять справедливое решение. आसानी पैदा हो। अगर गवाहियां ही झूठी हों, А если свидетельства были ложные, или свидетели искажали слова с целью получения того, на что они не имеют права, तो फिर то फैसला करने वाले का существует फैसला вероятность того, что принимающие решения могут हो सकता है принять कि सही ना हो। неправильное решение. सिर्फ ये नहीं कि सही ना हो, बल्कि Не बहुत только не будет принято правильное решение, но более того, ऐसी सूरत में फिर решение может быть очень неправильным. गवाहियां देने वालों के सर है। В таком случае грех будет на тех, кто свидетельствовал лживо, बाज गवाह а не на тех, кто निजाती принимает फायदे के लिए решение. नहीं, तो अपने अजीजों को Некоторые फायदा पहुंचाने свидетели के लिए дают ложные свидетельства गलत गवाही दे जाते не ради получения какой-то выгоды, а फैसला ради करने своих वाले близких родственников. इदारे को И этим они пытаются गलत ввести в रास्ते पर заблуждение डालने की тот орган, कोशिश कर रहे होते हैं, который принимает решение, और फिर и в результате они становятся грешниками. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Святой ने пророк, саллаллаху алейхи вассалам, कि अगर कोई गलत в свое काम время тоже сказал, что если मेरे से кто-то, भी गलत сказав फैसला неправду, करवाता है, заставил святого пророка, ऐसा ही है, саллаллаху алейхи вассалам, принять неправильное решение, आग का то टुकड़ा это दिलवाता подобно тому, что он получает от меня комок है। огня. झूठे बयान और झूठी Так गवाहियां что देकर каждый из нас должен уберечь себя от комков огня вследствие ложных показаний и ложных свидетельств. हकीकी मोमिन वही है Истинным верующим является только тот, кто спасает себя от этого. सूरह निसा की आयत जो मैंने В पढ़ी аяте, который расположен на несколько аятов до этого аята, до того аята из сура Ниса, अहकामात который я только что прочитал, говорит Хузур, есть повеление, связанное с семейными делами. बस अगर उन लोगों को Так что те люди, खास तौर पर которые стараются получить незаконные права на что-то, खामद हो या बीवी будь это муж или жена, लेने की कोशिश в करते हैं, случае развода по инициативе мужчины или развода по инициативе женщины, तलाक की सूरत में если они сами मर्दी औरत или их родственники मर्दी औरत के अजीज रिश्तेदार गलत गवाही свидетельствуя лживо देकर стараются बाद नाजायज стараются फायदे उठाने की получить незаконную выгоду, на которую они не имеют बदल права, का то этим они убивают справедливость. इसी तरह Да, этим они получают какую-то временную мирскую пользу, но в результате этого, как сказал जैसा कि हज़रत святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, वो ले रहे होते हैं они получают जो क़यामत के दिन फिर кусок огня, बद इंजाम की तरफ ले जाता है। и это ведет их к плохому концу в день अल्लाह ताला воскресения. फरमाता है Всевышний Аллах говорит, फरीक़ैन भी और गवाहान भी чтобы обе стороны и अपनी свидетели ख्वाहिशात की पैरवी не करके отходили от справедливости, अदल से दूर जा रहे हैं। следуя своим страстям. बस ख्वाहिशात की पैरवी ना करो। Более того, они должны стараться установить справедливость. फिर अल्लाह ताला И फरमाता затем है Всевышний Аллах говорит, वइन तलवू और तोरेजू फ़इन्नल्लाह काना बिमा तामलूना खबीरा। और अगर तुमने गोलमोल а если вы исказите истину или уклонитесь от нее, то воистину Аллах о том, что вы делаете, сведущий. बस ये झूठी गवाहियां Так что эти ложные свидетельства могут привести к тому, तो धोखा दे सकती что тот, кто рассматривает это дело и принимает решение, будет обманут उससे अपने हक में और и दूसरे примет खिलाफ несправедливое या खिलाफ решение, फैसला करवा सकती हैं। लेकिन но
अल्लाह ताला जो बाखबर है Всевышнего Аллаха, который всеведущ, उसे हम धोखा नहीं दे सकते। обмануть невозможно. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि Во время установления семейных связей святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, особо साफ और обратил наше внимание к тому повелению священного Корана, в котором говорится о необходимости говорить правду के रिश्ते во время установления семейных уз. आपस में И в то время, когда возникает какой-то вопрос, और необходимо придерживаться повеления कूलू कौलन सतीदा «Кулю каулян садида» से काम लो और и इसको говорите слово правое. इसका छोड़ना И никогда не оставлять его, ले जाएगा। потому что если вы ये तुम्हें оставите его, अदल और इंसाफ से दूर то это отдалит вас от ये богобоязненности, मुआशरे में и это отдалит вас от справедливости, и это становится причиной и средством распространения смуты в обществе. हमारे कज़ा में भी जब खुला और तलाक Некоторые дела, связанные с разводом, которые поступают на рассмотрение в судебный орган общины, говорит Хузур, के इंसाफ पर मबनी я рассматриваю лично, и я вижу, что показания, которые даются в связи с ними, не соответствуют справедливости. गवाहान अपनी गवाहियां देते हैं। То же самое относится к делам, इसी तरह связанным с разделом लेन देन के मामलात हैं। имущества после इनमें развода. बाज़ लोग आर्जी और ज़ाती फ़ायदे के लिए Некоторые ради личной выгоды и временного пользования आग का गोला ले रहे होते отходят от богобоязненности, получая тем самым हैं। या комок आग का गोला огня. लेने वाली जो हदीस है इसमें भी В хадисе, в котором сказано о комке огня, говорится о разделе имущества между двумя братьями. Когда это дело было представлено на рассмотрение святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, उनको и он сказал, что один एक चरब ज़ुबान अगर है कोई तो मेरे से फैसला из вас из-за своего красноречия может склонить меня к принятию решения в его пользу, और क़यामत के दिन но этим он получит от меня лишь комок огня, и в день воскресения это станет для него петлей наказания. Услышав это, оба брата заплакали от страха и стали кричать, कि हम कुछ नहीं लेते। что им ничего не нужно, и они все оставляют другому. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, वसल्लम भी गलत है। что оставлять то, на что вы имеете право, тоже неправильно. लोग Если у вас нет соответствующих документов, कोई कागजात ऐसे и у вас нет свидетельств в качестве доказательства, गवाहियां ऐसी नहीं जिनका то вы должны бросать жребий и согласиться на то, कर लो जो जिसके हिस्से что в результате вы получите. तो ये है फैसले Таким образом можно решать эти дела. और ये है वो तकवा И का это тот बयान уровень богобоязненности, который должен иметь истинно верующий. अल्लाह ताला Да будет Всевышний Аллах लोगों पर रहम फरमाए милосерден и даст разум тем людям, которые препятствуют принятию решения по справедливости. में करने में रोक बन रहे होते हैं। अगर घरेलू सतह पर भी और कारोबारी मामला Если бы в семейных делах и делах бизнеса свидетельства были основаны на правде अदल कायम и направлены на то, чтобы была установлена справедливость, то наше общество было бы подобно जन्नत का नमूना इस दुनिया में раю в этом мире. जैसा कि मैंने कहा Как я уже сказал, говорит Хузур, करीम में в Священном Коране содержится повеление इस об बारे में установлении справедливости, и в этой связи я представляю еще два аята. निसा में ही फरमाता है Первый аят. कि इन अल्लाह यामुरुकुम अन तुद्दुल अमानात इला अहलिहा व इज़ा हकमतुम बैन अन्नास अन तहकुमू बिल अदल इन अल्लाह निअमा याइज़ुकुम बि इन अल्लाह काना समीअन बसीरा। यकीनन अल्लाह Воистину повелевает вам Аллах, чтобы возвращали вы कि तुम доверенное владельцам их, и когда вы जब तुम लोगों судите между людьми, чтобы судили вы по справедливости, воистину как прекрасно то, чем Аллах увещевает вас. Воистину Аллах всеслышащий, всевидящий. Сура Ан-Ниса, аят 59. इसमें पहली बात В этом аяте, во-первых, इमानतों को говорится о том, अख्तारों के सुपुर्द करने की बयान чтобы ответственность за принятие решения इस बारे में возлагалась на того, кто этого заслуживает. तफसीली खुतबा दे चुका हूँ। Об этом, говорит Хузур, я подробно рассказал в одной из пятничных проповедей некоторое время назад. И я сказал, что этот год ख्वाहिशात को सामने रखते हुए नहीं
खानदानी ताल्लुकात को является годом выборов должностных лиц общины, и я сказал также, что ответственных лиц общины следует выбирать не на основании личных предпочтений или из-за родственных связей, а напротив, отдавая должное справедливости и выполняя свою обязанность на основании доверенного вам. Следует выбирать таких людей, которые смогут выполнять свои обязанности, основываясь на справедливости. Как бы то ни было, выборы уже прошли. В некоторых местах люди сами выбрали тех, кого они считали наиболее подходящими для каких-то должностей. А для некоторых общин, говорит Хузур, я не согласился с их советом. И если кто-то работал хорошо, то я оставил его в его должности. У каждого человека есть свой уровень способностей. И когда человек достигает максимума своих способностей, то его отдел перестает прогрессировать. В то время как есть вероятность того, что когда тот же самый человек переходит на другое место, он будет работать лучше. Поэтому, говорит Хузур, я сделал некоторые изменения. Некоторые люди думают, что причиной некоторых изменений, сделанных мной, является недовольство ими. Хотя причиной этих изменений было то, чтобы улучшить работу общины, а не недовольство кем-то. В таких делах я отдавал предпочтение пользе общине, а не недовольству кем-то. Там, где я считал, что изменения принесут пользу общине, и справедливость требовала, чтобы были сделаны изменения, они были сделаны. А то, что содержится в наших сердцах, лучше знает Всевышний Аллах. Мы можем и принимаем решения на основании советов и того, что нам кажется наилучшим. Однако в некоторых общинах выбор должностных лиц был сделан на основании личных предпочтений и на основании родственных связей. Пусть Всевышний Аллах даст разум и будет милосерден к тем людям, которые отдали предпочтение личным желаниям перед справедливостью. Как бы то ни было, выборы уже прошли, и теперь обязанностью занимающих какую-либо должность людей является то, чтобы они, признавая свои недостатки и слабости перед Всевышним Аллахом, просили у Него помощи и выполняли свои обязанности, следуя требованиям справедливости. Должность тоже является служением и милостью Всевышнего Аллаха, и Его награда, и ее следует ценить. Следует по-доброму относиться к членам общины, трудиться и поступать справедливо при принятии решений в делах от членов общины, в отношении их воспитания и при составлении планов общины, чтобы было выполнено требование повеления. Требование повеления, чтобы судили вы по справедливости. Каждое ответственное лицо должно выполнять дело, порученное ему в служении религии, используя все свои силы и способности. И надо заботиться об этом на всех уровнях общины, и на уровне общенациональных общин, и на уровне местных общин. Надо отдавать предпочтение интересам общины перед своими личными интересами. Если это не делается, то Всевышний Аллах изрекает, что Он видит и знает то, что мы делаем каждое мгновение, и Он ведет счет. Теперь каждое выбранное и назначенное должностное лицо, которому дана возможность служить религии, должно стараться выполнять свои обязанности и считать это милостью Бога к нему. Да, Всевышний Аллах будет также спрашивать и с мирских правителей, и с них, но если те люди, которые были назначены на какие-то должности во имя служения Всевышнему Богу, не выполняют своих обязанностей в отношении доверенного им,
अपनी जिम्मेदारियां и не नहीं выполняет निभाएंगे своих обязанностей तो по दुनियादारों से справедливости, то с них будет спрошено более строго, чем с мирских правителей. बस हर एक को कोशिश करनी चाहिए Поэтому каждый человек, занимающий какую-то должность в общине, должен стараться выполнять свои обязанности, прося прощения у Всевышнего Аллаха, прося Его о помощи अल्लाह ताला и проявляя смирение. मोहदेदारों को Пусть Всевышний Аллах дарует возможность всем занимающим должность в общине и всем служителям общины फिर हम выполнять свои обязанности. कि घरेलू Затем мы видим, कारोबारी какое मामला еще есть повеление об установлении справедливости после повеления об установлении справедливости в семейных делах, मजीद हुक्म делах бизнеса и в делах ответственных лиц. तो हमें एक ऐसा हुक्म नजर आता है Мы видим такое повеление, которое является гарантией установления справедливости в мире, पूरी दुनिया में в обществе इंसाफ и во всем мире. और अमन कायम करने की जमानत है अल्लाह ताला Всевышний Аллах सूरह в माइदा 9 аяте сура Аль-Майда изрекает: कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू कवामीना लिल्लाहि शुहदा बिल क़िस्त वला यजरिमन्नकुम शनानु कौमिन अला अल्ला तादिलु एदिलु हुवा अक़रबु लित्तक़वा वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाहा ख़बीरुम बिमा तामलून कि ऐ वो लोगो «О, вы те, которые уверовали, अल्लाह की खातिर будьте मजबूती से стойкими निगरानी пред करते Аллахом हुए свидетелями по इंसाफ की справедливости, ताईद и में пусть не गवाह बनिए склоняет вас ненависть людей к тому, чтобы поступали вы несправедливо. Будьте справедливы, это ближе к богобоязненности. तुम इंसाफ ना करो इंसाफ करो ये तकवा И бойтесь Аллаха. और अल्लाह ताला से डरो Воистину Аллах, сведущий о том, अल्लाह ताला इससे हमेशा बाखबर रहता है что вы делаете. देखें Посмотрите, दुनिया से फितना और फसाद खत्म насколько करने की прекрасным учением ये कितनी खूबसूरत तालीम है это является इस्लाम पर एतराज करने वाले для прекращения смут и раздоров в мире. Такого прекрасного примера не могут представить выдвигающие обвинения против ислама ни в одном мирском учении, ни в одном законе, ни в своих религиозных учениях. अल्लाह ताला मोमिनों को Всевышний Аллах говорит верующим: कूनू कवामीना लिल्लाह कि अल्लाह की खातिर कवाम будьте стойкими пред Аллахом. बनो। कवाम का मतलब है कि जो Слово अपना «каввам» काम означает того человека, который делает свое дело नक्स के прекрасным образом, без всякого недостатка, и делает его постоянно. करता है Так что истинно верующий делает свое дело ради Всевышнего Аллаха, और फिर и в этом деле не бывает никакого рода изъяна, बोलाने देता है या ना и он не проявляет в нем лени, और ना ही कभी и सुस्त его дела не находятся под влиянием личных ना ही जाती मुफादात का интересов. फरमाया Всевышний Аллах говорит, काम है что обязанностью верующего является давать свидетельство для установления справедливости. А каким должен быть уровень का справедливости? मयार Уровень справедливости должен быть таким, чтобы поступать справедливо करना नहीं не только со своей женой, близкими родственниками и с теми, с кем у вас общий бизнес, अपने अफसरों और с मालिकों вашими начальниками или подчиненными, के लिए नेक ख्यालात और उनसे उसने सलूक करना और а более того, बल्कि इंसाफ का Всевышний मयार Аллах говорит, अल्लाह ने दुश्मनों के साथ что вы इंसाफ должны поступать справедливо даже со своими врагами, तकवा उसी वक्त потому что истинная богобоязненность जब обретается тогда, когда человек поступает справедливо и по-доброму даже со своими एक врагами. हकीकी मुसलमान होने का Тогда будет достигнут уровень истинного мусульманина, तभी и तबलीग के тогда же откроются пути проповедования, इस्लाम की हकीकी и तालीम тогда же गैरों पर истинное учение станет ясно для немусульман. यहाँ भी आखिर में अल्लाह ताला В ने конце этого аята Всевышний Аллах तुम्हारे हर अमल को अल्लाह ताला также изрекает, что Он видит все ваши дела. अगर तुम्हारे ये मयार И नहीं если вы не достигли такого уровня, तुम तकवा पर चलने тогда वाले вы не можете быть следующими по пути богобоязненности. कवाम कहकर Всевышний Аллах, сказав, будьте стойкими справедливости, कायम रहने का приказал нам постоянно быть справедливыми. इस बारे में В этой связи Хадрат Обетованный Мессия алейхиссалам изрекает: कि खुदा ताला ने Всевышний Аллах относительно справедливости, которую невозможно достичь, не следуя во всем правде, сказал: ला यजरिमन्नकुम शनानु कौमिन अला अल्लाह तादिलु एदिलु हुवा अक़रबु लित्तक़वा यानी दुश्मन «И कौमों пусть не склоняет вас ненависть людей к тому, чтобы поступали вы несправедливо. इंसाफ पर कायम रहो Будьте справедливы, это ближе к богобоязненности».
अब आपको मालूम है कि Чья-либо कौमें враждебность आपको не सतावें должна और помешать вам दुख दें соблюдать और справедливость. खूनरेजियां करें Будьте और стойкими в ताक़ुब करें справедливости, потому और что в बच्चों और этом औरतों को कत्ल करें богобоязненность. जैसा कि मक्के वालों Теперь вы वाले знаете, как бывает трудно काफिरों ने поступать किया справедливо с था теми народами, और अपनी которые безо लड़ाइयों से всякого बाज नहीं права आना подвергают вас ऐसे мучениям, लोगों के साथ терзают и मामलात में преследуют इंसाफ के साथ вас बर्ताव и करना убивают детей и इस женщин, कदर как मुश्किल делали है жители Мекки, मगर и कुरानी затем не तालीम ने ऐसे прекращает जानी воевать. दुश्मनों Но के учение हुकूकों को Корана не कायम позволяет किया пропасть счет на праву даже और таких इंसाफ और врагов, रास्ते की которые ये жаждут वसीयत вашей है крови. मगर И Коран увещевает जिससे मुखातब हैं उसको И फरमाते हैं Коран कि увещевает आप быть तो तस्सुब के गले में गिरे справедливыми हैं इन पाक बातों को क्यों в कसम लें отношении них и придерживаться इंजील истины. में अगरचे लिखा है कि अपने दुश्मनों से प्यार Но करो вы, मगर ये नहीं लिखा कि दुश्मन कौमों की दुश्मनी और जुल्म तुम्हें поясняет इंसाफ और Хузур, सच्चाई से обращается к माने тому, кому он говорит эти слова. मैं सच सच कहता हूँ Не कि दुश्मन можете से понять этих मदारात से чистых पेश вещей, आना потому что вы попали आसान в है яму предрассудков. मगर दुश्मन के हकूक की हिफाजत करना और मुकदमात में अदल और इंसाफ को हाथ से И न хотя देना в Евангелии बहुत написано, मुश्किल है чтобы вы और возлюбили फकत своего तमाम врага, मर्दों का काम है но там не написано, अक्सरियत अपने शरीक दुश्मनों से что मोहब्बत तो вражда करती и हैं несправедливость और मीठी मीठी враждебного बातों к से вам पेश народа आते не हैं должна помешать मगर вам उनके हकूक соблюдению दबा लेते हैं справедливости एक भाई दूसरे भाई и से मोहब्बत придерживаться करता है правды. Я और изрекаю मोहब्बत истину, के पर्दे में धोखा देकर что относиться к उसके врагам हकूक दबा вежливо लेता है легко, но сохранить права врага, उसमें не अगर отходя от जिम्मेदार है справедливости в जो судебных делах, चालाकी से очень उसका नाम трудно. И это делает только कागजात очень के बंदोबस्त में мужественных नहीं людей. लिखवाता Большинство वो людей कागजात जो показывают свою सरकारी любовь к रिकॉर्ड में своим होते हैं сообщникам и उसमें врагам नहीं и लिखवाते говорят с ними ласковыми और यूं словами, но इतनी при этом मोहब्बत лишают कि их उस पर कुर्बान принадлежащего हो им по जाता है праву. Брат बस खुदा проявляет ताला любовь ने к брату, इस но आयत под में मोहब्बत прикрытием का этой जिक्र नहीं любви, किया обманув его, он лишает его того, на बल्कि что он имеет मोहब्बत право. Так, например, проявляя хитрость, बल्कि मयार при मोहब्बत का оформлении जिक्र किया документов на खुदा ताला ने ये недвижимость नहीं он не फरमाया вписывает в них कि его मोहब्बत имя, и करो при этом он проявляет बल्कि такую उस показную मयार का любовь, जिक्र किया जो मोहब्बत का словно मयार он होना готов चाहिए пожертвовать ради और него वो क्या своей है жизнью. इंसाफ В этом аяте Всевышний फरमाया Аллах не क्योंकि जो упомянул о शख्स любви, अपने но जानी рассказал о दुश्मन से अदल большем, करेगा о том, каким должен और быть уровень सच्चाई और любви. इंसाफ से दरगुजर А नहीं каким должен करेगा быть уровень любви? वही है जो Высшее सच्ची проявление मोहब्बत любви – करता это है справедливость. Он должен बस ये वो соответствовать मयार है справедливости. जिसके Потому что वसूल тот की человек, который हमें поступает कोशिश справедливо с करनी врагом, चाहिए который хочет убить его и при этом не избегает правды अदल और и इंसाफ के तकाजे पूरे справедливости, करने के बाद любит по-настоящему. मुख्तलिफ मौक़ों Одним पे словом, मुख्तलिफ это тот माशरे уровень любви, который мы के должны तबकों के стараться बारे में जो मैंने обрести. बातें की После того, как я уже рассказал о выполнении требований अल्लाह ताला справедливости в जो हमें разных हुक्म देता случаях है и в वो ये отношении है разных классов कि वह членов общества, говорит बेअहदिल्लाह Хузур, я привожу следующее повеление यौफ़ Всевышнего Аллаха. और अल्लाह ताला के И हक выполняйте завет Аллаха. इस्लाम की Этими एक और словами खूबसूरत дается तालीम еще одно прекрасное учение ислама और खुदा ताला के и очень एक अहम важное हुक्म की повеление तरफ Всевышнего तवज्जो Бога. दिलाई जा रही है कि तमाम То есть अहकामात पर выполнять अमल все повеления Всевышнего Аллаха очень इंसान необходимо की для अखलाकी обретения человеком और दीनी нравственной खूबसूरती के लिए и ज़रूरी है духовной красоты. और अल्लाह ताला ने Когда कुरान करीम Всевышний में Аллах मुख्तलिफ в जगहों पर различных местах जो Священного अहकामात Корана разъясняет свои повеления, को मुख्तलिफ मौक़े के लिहाज से то Он उनको говорит, बयान फरमाया है तो ये भी फरमाया है что कि все अल्लाह ताला ваши की खातिर дела या अल्लाह ताला должны की रज़ा совершаться की खातिर ये काम होना ради चाहिए обретения угождения Всевышнему Аллаху. यहाँ ये हुक्म दिया कि ये उस वक्त हो सकता है В словах जब तुम्हारे «выполняйте दिल завет साफ Аллаха» говорится о तुम्हारे том, दिल что человек इस जज्बे से भरे может हुए हों достичь этого тогда, कि когда मैंने हर каждое अमल जो дело он करना है совершает с мыслями о वो इस выполнении सोच के того साथ обета, करना है который он дал Всевышнему Аллаху. कि हर हुक्म पर अमल की तरफ तवज्जो इसलिए करनी है कि मैंने अपने खुदा से किए गए अहद को पूरा करना है और सबसे बड़ा अहद Самым главным जो अल्लाह обетом ताला से एक верующего मोमिन का है мусульманина Ахмади एक अहमदी का है является обет अहद баята. बैत अगर इस अहद की हकीकत को हम समझ लें Если мы поняли смысл этого खुद ब खुद обета, तमाम то अहकाम сами अमल по себе мы будем और обращать नेकियां करने की внимание к तरफ выполнению तवज्जो पैदा всех होगी повелений Аллаха и к свершению मसीह добрых дел. अलैहिस्सलाम Хазрат ने обетованный Мессия алейхиссалам शरायत таким बैत образом में обязал нас जो अहद लिया и है взял с нас обет в условиях उसमें इस баята, तरह जामे что तौर पर выполняя हमें их, पाबंद किया है Ахмадийское общество कि будет, अगर हम выполняя इन्हें их, मुख्तलिफ Ахмадийское अहकाम общество पर будет आते हैं очищено ото всех तो अहमदी मुआशरा пороков. तमाम बुराइयों से पाक हो सकता है मुख्तसरन में Теперь, बयान говорит करता Хузур, हूँ я коротко शरायत напомню о बैत тех में условиях, क्या которые अहद мы करते हैं обещаем выполнять पहली बात ये в баяте, कि в обете जिंदगी के आखिरी верности. लम्हे तक Во-первых, शिरक नहीं не करना совершать ширка, никогда और не शिरक की मुख्तलिफ не किस्में हैं приобщать ко जिनका Всевышнему बयान हो चुका Аллаху है पहले बड़ी तफसील से никого.
до последнего мгновения своей жизни. रमज़ान के महीने में शुरू के खुतबात में Ширк имеет много видов, и я подробно рассказывал об этом в одной из пятничных проповедей в начале Рамазана, говорит Хузур. फजूर А затем я подробно рассказал о том, как спасти себя от лжи, прелюбодеяния, пороков, неоправдания доверия, мятежей и смут, и о том, что никогда нельзя позволять этим вещам одержать верх над вами. गालिब नहीं आने देना। फिर ये कि नमाजों की पाबंदी Затем следует регулярно совершать обязательные молитвы, читать Дуруд Шариф, Истигфар, अपने पर अल्लाह ताला के एहसानों को याद करना। и помнить, благодарить и восхвалять Аллаха за те милости, यहाँ आए हुए बहुत सारे которыми Он одаривает нас. जो पाकिस्तान में हालात की वजह Здесь, से в Великобритании, есть много людей, которые приехали сюда из Пакистана एहसान किया है из-за трудных обстоятельств, которые там возникли. और माली तौर Всевышний Аллах даровал им свободу и улучшил их экономическое положение, и за это, вместо того, чтобы проявлять какого-либо рода гордость, надменность и высокомерие, они должны восхвалять Всевышнего Аллаха и благодарить Его फरमाया за Его милости к किसी ним. को किसी किस्म की Затем в условиях баята говорится о том, что мы не должны никого мучить и никому причинять зла. के साथ И затем говорится о преданности Всевышнему Аллаху и о том, जब अल्लाह ताला इनाम что никогда и ни на что не следует жаловаться. और अगर बाज इम्तिहान Когда Всевышний Аллах награждает нас, शिकवा नहीं करनी надо быть благодарными Ему. И когда की रसूम से человек проходит через आपको आजाद испытания, даже в этом случае не должно быть никаких жалоб. को बचाकर अल्लाह ताला Надо освободиться от мирских традиций и спасти себя от всякого рода страстей и выполнять повеления Всевышнего Аллаха и Его посланника, саллаллаху алейхи вассалям. और लड़ाई И надо оставить гордость и высокомерие और बड़ाई छोड़कर и принять смирение आइजान и और скромность. इंकिसारी को इख्तियार करना। इस्लाम की И इज्जत честь ислама должна быть для нас дороже, чем наше имущество, потомство औलाद से बढ़कर и жизнь. मखलूक की Для हमदर्दी того, और чтобы इंसानियत को принести फायदा пользу पहुंचाने के लिए человечеству и для проявления сострадания к созданиям Аллаха, необходимо использовать все свои силы и способности. ज्यादा होना चाहिए। Чувство служения созданием Аллаха должно быть очень сильным, и затем проявлять такую же необыкновенную любовь आपसे यानी हज़रत मसीह मौद и повиновение Хазрату Обетованному Мессии алейхиссалам, और आपकी इताअत и не давать ничему का गैर मामूली преимущества नमूना перед Ним. और किसी चीज को इसके मुकाबले पर अहमियत न देना। बस ये अहद है Заключив этот обет, мы вошли в Ахмадият. अपने जायजे И लेने нам की необходимо проанализировать себя, до какой степени мы выполняем свой обет верности. रमजान में बहुत В सारी течение месяца Рамазан Аллах даровал нам возможность совершать многие добрые дела. ये भी जायजा लेना И в то же время мы должны были анализировать себя в отношении соблюдения нами условий баята. रहना चाहिए। इस नेकियों И это можно сделать даже сегодня, когда остался один день Рамазана. कि किस हद तक हम Более того, такой самоанализ мы должны совершать в течение всего года. И мы должны анализировать себя, до какой степени мы выполняем обет, который мы заключили со Всевышним Аллахом. अल्लाह ताला फरमाता है Всевышний Аллах говорит, कि अगर तुम ये अहद что करो если вы будете выполнять свой обет, अजर अजीम मिले। то вам будет дарована такая великая награда, которую вы даже не можете себе представить. Так что, когда вы даете обеты, то выполняйте свои अल्लाह ताला обеты. ये भी वादा फरमाता है Затем Всевышний Аллах обещает, когда вы будете выполнять свои обеты, पूरा करोगे тогда Всевышний Аллах अल्लाह ताला очистит ваши сердца от всякой грязи и причислит вас करके к богобоязненным людям, बुचैल से पाक करके то есть к числу उन मुत्तकियों में शामिल тех करेगा людей, которые приближены к Нему и которых Он любит. उसके करीब मुकर्रब होंगे जिनसे खुदा ताला И не думайте, что в случае невыполнения ये ना समझो своего обеда, कि अगर अहद पूरे ना किए обета, вы будете только лишены своих наград. बल्कि खुदा ताला फरमाता है Более того, Всевышний Аллах говорит, что вы будете спрошены о своих обетах. पूछा जाएगा इसमें हर किस्म के В число этих обетов входят все обеты и обещания, которые вы дали Всевышнему Аллаху, उनको भी и в случае их невыполнения с вас будет спрошено. और जो बंदों А से что касается тех обещаний, которые вы даете людям, जो कुरान शरीफ के हुक्म के मुताबिक то в соответствии с повелением Священного Корана, इसे भी они тоже являются обетами, तो खुदा ताला फरमाता и их тоже надо выполнять. Всевышний Аллах говорит, что о них вы тоже будете спрошены. मसलन गुज़श्ता Так, например, в прошлой пятничной проповеди было рассказано о повелении относительно воспитания сирот. अल्लाह ताला ने
Всевышний Аллах называет выполнение этой обязанности обетом. एक अहद करार दिया। फरमाया कि अगर तुम И он इस сказал, जिम्मेदारी को что если नहीं вы не निभा रहे, выполняете этой तो обязанности, अहद तोड़ रहे हो। то это означает, что इसके вы बारे में खुदा ताला не выполняете своего обета, и за это с вас будет спрошено Всевышним Аллахом. इसी तरह हुकाम Также правители, если они не заботятся о अगर делах वो подвластных им людей, अपनी हुकूमत то कारोबार с को सही них तरह тоже नहीं будет संभाल रहे, спрошено об этом. तो वो भी जवाबदेह हैं। अगर अवाम का हक अदा Если नहीं они कर не выполняют свои обязанности Ой, перед почему? народом, то они будут спрошены об этом. बदकिस्मती से К сожалению, в настоящее Мусульман время Малик не- состояние лидеров мусульманских стран जितने таково, भी लीडर हैं что они не выполняют Да, своих обязанностей по справедливости अपने फराइज и не соблюдают Адалу права Шахси своего Бадяна, народа, и они занимают свои места так, словно с них और за ना это ही не будет спрошено. अवाम के हकूक अदा कर रहे हैं और बेखौफ बैठे हैं। Тогда как शायद कुछ Всевышний नहीं Аллах होगा। говорит, अल्लाह что они फरमाता है, обязательно कुछ будут спрошены об этом. ओहदेदारों का Я उनके уже पहले говорил हो о चुका है। людях, занимающих должности в общине, и о том, что они должны соблюдать справедливость. Но некоторые из них जितना वक्त देना не चाहिए выполняют своих обязанностей должным образом. Они не посвящают делам общины столько времени, сколько следует. अफराद जमात के साथ И они मामलात мало में размышляют перед इंसाफ नहीं принятием कर रहे। решения и не соблюдают справедливости в отношении дел, связанных с общиной. और एक आम अहमदी की अहद पूरा За करने это के они बारे में будут отвечать перед Всевышним Аллахом. А относительно выполнения своего обета простым мусульманам Ахмади я уже рассказывал в связи с условием баята. अगर Он पूरा должен करने की проявлять कोशिश नहीं कर रहे, беспокойство о том, तो खुदा ताला के सामने выполняет ли он свой обет. फिर एक और अहम Потому что с него будет спрошено об этом. Затем есть еще один важный обет, на который я хочу обратить ваше внимание, говорит Худур, खुदा को गवाह बनाकर и который дает каждому гражданину, मुल्क से कर и रहा который дает каждый гражданин каждой страны, призывая в свидетеля Аллаха и священный Коран. है। А иногда он дает обещание правителю какой-то страны, и это тоже является обетом, который необходимо выполнять. जिस पर को पूरा करना और इसको निभाना एक मुसलमान पर फर्ज है Это является обязанностью каждого мусульманина, और ना पूरा и करना невыполнение его является проявлением слабости его веры. हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что любовь к родине является частью веры. इसकी बारीकियों पर भी Мусульмане Ахмади должны размышлять над тонкостями этого ये इत्तला хадиса. है कि बाज़ जगह Мне сообщили, говорит Хузур, что в некоторых местах люди, которые занимаются бизнесом, нанимают на работу людей и платят им низкую зарплату. कम तनख्वाह जाहिर И कर говорят им, идите в районный совет и просите там benefit социальных कौन सा пособий. कर लो। कहते तो ये И हैं при कि этом हम तुम्हारे फायदे они के लिए काम утверждают, что они делают это ради их пользы, в то время как они сами лгут и заставляют их лгать. करते हैं, खुद भी बदअती कर रहे Они होते हैं। сами нарушают обет и их заставляют их нарушать обет. अमलन ये है В результате всего этого они получают личную выгоду. ऐसे लोग फिर Такие люди посредством такой экономии уменьшают свои налоги и этим наносят ущерб государству. उस पर टैक्स भी बचाते हैं। И это является нарушением обета, который они заключили с государством. हुकूमत से किए गए ऐद की बदअती है और उन मुलाजमीन Когда को они कम платят तनख्वाह людям देकर низкую зарплату за полный рабочий день или платят какие-то небольшие деньги, काम लेकर и потом говорят им, чтобы они просили социальную помощь у государства, खुदाने को नुकसान पहुंचा этим они наносят ущерб государственной казне. ये जो सब बातें जो हैं Все это является несправедливостью и нарушением того обета, который человек дает, получая гражданство этой страны. जो यहाँ की शहरियत लेते И हुए тем самым он нарушает также обет баята, потому что ये अहद बैत को भी в нем он обещал, что всегда будет говорить правду. कि मैं हमेशा सच्चाई से काम लूंगा बस हुकूमत का अहद भी तोड़ रहे И हैं таким образом он нарушает и обет, заключенный с государством, и обет, заключенный со Всевышним Аллахом. गुनाहगार भी बन रहे हैं И такие люди становятся грешниками. Так что каждому мусульманину Ахмади надо анализировать себя в каждом деле. अहद पूरा न В करने की связи वजह с से нарушением обета, говорит Худур, я хочу рассказать еще об одном пороке, из-за которого нарушается спокойствие не одной, а многих семей. बल्कि खानदानों Речь के идет о разводе по инициативе мужчины и разводе по инициативе और женщины. वो
о чем я уже खुला рассказывал. तलाक के मौके पर И это является причиной невыполнения अल्लाह ताला के हुक्म повеления Всевышнего Аллаха и нарушением обета. और अपने अहद को तोड़ना है। इन रिश्तों में Я уже рассказывал о том, как важно соблюдать справедливость и говорить правду в семейных отношениях. जिस पर अगर अमल हो Если бы эти повеления выполнялись, то такие проблемы были бы легко решены, и они даже не возникали के бы. पैदा होने पर Но когда возникли такого рода проблемы, появились разногласия между мужем и женой, अल्लाह ताला ने जो हमें то नसीब надо следовать тому увещеванию, которое даровал Всевышний Аллах, и на это должен обратить особое внимание муж. हामिद को अल्लाह ताला फरमाता Вот है это повеление. वइन अरदतुम इस्तिब्दाला ज़ौजिन मकान ज़ौज ज़ौजिन मकान ज़ौजिन व आतैतुम इहदाहुन्ना किंतारन फला ताखुज़ू मिन्हु शैआ अताखुज़ूनहु बुहतानम व इस्म मुबीना व कैफ़ा ताखुज़ूनहु वक़द अफ़ज़ा बाज़ुकुम इला बाज़िन व अख़ज़ना मिनकुम मिसाक़न गलीज़ा. और अगर तुम एक Если захотите вы заменить одну жену другой женой, и одной из них вы дали кентар, большое богатство, то не отбирайте из него ничего. कुछ वापस ना लो. Разве отберете вы его клеветой и явным грехом? И как можете вы забрать его, когда вы уже сошлись одни с другими, и они взяли с вас और तुम कैसे वो ले लो твердое обещание? जबकि तुम एक दूसरे से Сура Ан-Ниса, аят तुमसे 21-22. वफा का पुख्ता अहद ले चुकी है. हमारे यहाँ Если у нас в случае развода хула или талак, развод по инициативе женщины или развод по инициативе мужчины, следовали бы этому повелению, то те ссоры झगड़े и судебные разбирательства, которые тянутся так долго, не были бы такими длительными. बाज तलाक Иногда после развода одна из сторон ложно обвиняет другую сторону в чем-то, что является явным ये грехом. तो खुला खुला गुनाह है. И даже если это обвинение не ложное, то все равно это дело надо оставлять Всевышнему Аллаху, потому что шариат के लिए भी требует в случае обвинений свидетельства и соблюдения других условий. दूसरी अहम बात Во-вторых, заключение брака является заключением договора, औरत का अहद व по पैमान которому муж и жена дают обещания друг другу. में अहद होते हैं. Нет никакого сомнения, अल्लाह ताला फरमाता है कि ये अहद что нет очевидного свидетеля этих обещаний, но все равно это является обещанием, которое надо выполнять. И Всевышний Аллах присутствует везде. खुदा ताला तो हर जगह मौजूद है. बस अगर किसी वजह से इस अहद को Даже если вы по каким-то причинам нарушаете этот договор и хотите разорвать свои отношения, вы должны выполнять те обещания, которые вы дали друг другу. बातें हो चुकी हैं, तब भी जो तोहफे तहफ़्फ़ुज़ Это означает, что не надо требовать возврата тех подарков, которые вы дали друг другу. За исключением тех случаев, когда судья, видя какие-то ошибки со стороны женщины, принимает какие-то решения не в ее तो пользу. हर सूरत में Но мужчина в любом случае должен отдать женщине махр, ये обещанный свадебный подарок. बैर नहीं देना, इसका कोई ताल्लुक А оправдание, что этот развод произошел по инициативе женщины, не имеет никакого значения. То есть мужчина в любом случае должен дать женщине обещанный свадебный подарок. जो दिलाना चाहता हूँ. Сейчас, говорит Хузур, я хочу обратить ваше внимание на то, что брачный союз является договором между мужчиной и женщиной, и они оба должны приложить все свои усилия для его выполнения. बदकिस्मती से А если к несчастью придется разорвать этот договор, то надо проявить заботу о некоторых вещах. बातों का ख्याल रखना चाहिए. Например, надо сохранить секреты друг друга. В этом женщина имеет одинаковые права с мужчиной. खुदा ताला ने कायम किया है Обязанностью женщины является использовать слово «правое» कि वो भी कौल и, соблюдая справедливость, अदल से काम लेते हुए выполнять свой обет पूरा करने के लिए. в отношении своей семьи и своего дома. और अगर कोई ऐसी सूरत И в случае развода она не должна безо всякой причины лживо обвинять мужа. हज़रत मसीह मौद Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам в этой связи говорит о том, उस मयार के मुताबिक каким должен уровень истинно верующего в таких случаях. फरमाया कि Должен быть истинно верующего в таких случаях. Он изрекает: верующие в своих делах, связаны ли они с Богом или связаны с людьми, не бывают освобождены от соблюдения границ Аллаха. खौफ से Более того, из-за страха вызвать недовольство Аллаха, они проявляют большую заботу о сохранении доверенного им и своих обетов, и они постоянно анализируют состояние доверенного им अपनी मानतों रहदों की и выполнение своих обетов,
और तकवा की दूरबीन से и они под микроскопом богобоязненности рассматривают их состояние, чтобы в доверенном им и их обетах не появился какой-нибудь дефект. Они с соблюдением богобоязненности и очень осторожно вовремя и к месту используют все свои силы, все свои органы, свою жизнь, свое имущество, честь и другие подобные им вещи. И тот обет, который они дали во время уверования во Всевышнего Аллаха, они стараются выполнять с совершенной правдивостью всеми своими силами. И также те вещи, которые доверили им люди, они оберегают их в соответствии со своей богобоязненностью. Если возникла какая-то ссора, то они принимают решение, следуя богобоязненности, даже если они сами терпят какой-то убыток в результате этого решения. Во всех делах они следуют тонкими путями богобоязненности. Вся духовная красота человека состоит в следовании по тонким путям богобоязненности. Тонкие пути богобоязненности являются красивыми чертами облика духовной красоты. И естественно, что беречь доверенное Всевышним Аллахом и обеты своей веры означает правильно, вовремя и по мере необходимости использовать все свои силы и органы с головы до пят, видимые, такие как глаза, уши, руки и ноги, и другие скрытые органы, такие как сердце и другие силы, и нравственность, и удерживать их от использования в недозволенное время и в недозволенном месте, и всегда быть начеку от их скрытных нападений, и вместе с этим заботиться о выполнении своих обязанностей по отношению к людям. Это и есть тот путь, с которым связана вся духовная красота человека. Всевышний Аллах в Священном Коране называет богобоязненность одеянием. Таким образом, одеяние богобоязненности является выражением Священного Корана. Это указывает на то, что духовная красота и духовные украшения появляются благодаря богобоязненности. И таква, богобоязненность, означает то, что человек по мере своих сил оберегает все доверенные ему Богом вещи и обет своей веры, и также по мере своих сил он оберегал доверенные ему людьми свои обеты им. То есть он соблюдает самые тонкие аспекты сохранения доверенного ему. Дай Аллах, чтобы мы, следуя богобоязненности, стали выполняющими все повеления Всевышнего Бога и выполняющими свои обеты. И чтобы мы продолжали стойко придерживаться всех тех стараний, которые мы приложили в этот месяц Рамазан ради обретения угождения Всевышнему Аллаху. Не надо оставлять эти добрые дела, и не надо считать сегодняшнюю пятничную молитву Джуматуль Бида, последней молитвой, и соблюдение поста в Рамазан, и совершение добрых дел вместе с Рамазан достаточным, и прекратить это делать. Напротив, Всевышний Аллах сказал, что настоящим верующим является тот, кто постоянно совершает добрые дела и выполняет свои обеты. Дай Аллах, чтобы этот месяц Рамазан сделал нас уносящими с собой Его безграничные благословения, чтобы мы еще больше поняли суть повелений Всевышнего Аллаха, данных в Священном Коране. В качестве примера, говорит Хузур, я рассказал о некоторых из этих повелений. Каждый из нас должен искать их суть, и тогда мы будем поистине причислены к тем, кто получил пользу от Рамазана. Дай Аллах, чтобы большинство из нас получили пользу от него, и в будущем они продолжали получать эту пользу. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر